Всем привет, друзья! Дима, Даниэль, Скалска, Болгария, 7 октября, 23 год, 18:45, 18:50 вечера. Друзья, сегодня никакого позитива, никакой улыбки. К сожалению, вы не видите меня таким, какой я обычно есть. На улыбке, на позитиве с кепочкой. Но, друзья мои, кепочку я просто снял в память и в честь того, что очень много людей погибло сегодня в государстве Израиль. Я знаю, вы видите новости, вы читаете новости. Может быть, вы не читаете новости, но мы наблюдаем за тем, что происходит сегодня в Израиле. Мы живем в Болгарии, друзья. Мы сейчас живем в Болгарии, но то, что сейчас происходит в Израиле, это катастрофа, это вообще невозможно передать. И сегодня мне позвонило несколько человек, задав какие-то вопросы про Болгарию. Я сказал, что, друзья мои, сегодня я не готов консультировать, обсуждать переезды, визы Д и все, что с этим связано, потому что на самом деле сегодня абсолютно не тот день, потому что такого в истории государства Израиль за последние 50 или больше лет такого просто не было. Сегодня то, что произошло, это просто реально война. Война в полном смысле этого слова. Ребята, на данный момент, то, что мы наблюдаем в прямом эфире, что происходит в Израиле, очень мало информации для вас. Вы в других странах, не зная то, что вы видите, то, что вы смотрите, я расскажу вам на самом деле правду и то, что происходит сейчас. На данный момент, сейчас в Израиле уже наступает темнота. На данный момент больше уже, чем 100 погибших. Это в основном, это практически все погибшие из мирного населения. Это женщины, это дети. Здесь не было погибших солдат, не было каких-то боевых стычек, потому что армия обороны, она просто не успела, она не участвовала. И террористы, которые проникли сегодня через заградительные сооружения в секторе Газа на территорию нашего дорогого государства Израиль, они просто резали и уничтожали наше мирное население. Они не воевали с нашими войсками, они не вступали в стычки с солдатами. Это не была война армия против армии, это не была какая-то агрессия против чужого государства. Это просто заезжали террористы и методично уничтожали мирное население, включая женщин и детей. Не верьте всему тому, что вам сейчас вещают различные каналы. Мы в прямом эфире смотрим наше телевидение, мы разговариваем с нашими родственниками, с нашими друзьями в Израиле. Друзья мои, это катастрофа, это ужас, это кошмар какой-то, потому что гибнут обычные люди. Просто обычные люди, которые ни в чем не виноваты и не вступают ни в какие конфликты. Когда происходит война, воюет армия против армии. Здесь террористы убивают просто людей. Вы понимаете, что такое, когда рядом с сектором Газа находится поселение, в которых живут обычные люди. И туда заходят просто террористы и просто их режут и убивают. Очень много видео в различных социальных сетях. Светочка, она вообще сейчас находится в таком очень серьезном, непонятном состоянии моральном, потому что, ребят, наш сын, который живет в Ашкелоне, который сегодня призван, он служил в боевых войсках армии обороны Израиля, естественно, он сейчас находится, он призван. Где он сейчас? С ним все нормально, естественно, но то, что будет дальше, мы не знаем. Сейчас идет полная мобилизация резервистов на случай каких-то дальнейших действий, которые мы не знаем, что будет происходить. Это грустно. Это грустно, когда в городе Сдерот, друзья мои, в городе, в котором живут много моих друзей, посередине города ездят игиловские джипы. Вот вы знаете, что такое игиловский джип. Это вот такая Тойота вот с таким автоматом. В городе, где живут мирное население, которое ездит джип и просто расстреливает людей. На улицах лежат трупы.
Точное количество на сегодняшний час, на сейчас это 100 погибших человек, это неправда. Просто не успели еще собрать трупы, не успели посчитать погибших мирных жителей, не солдат. Не полицейских, не военных, мирных жителей, детей, женщин и стариков, друзья мои, которые ни в чем не виноваты. Это нормально вообще? Как это все? Друзья, кто виноват? Это будет потом решать, будут потом создаваться серьезные комиссии. Виновата армия. Почему вообще такие проникновения на территорию страны, у которой самая сильная армия, самая сильная внешняя и внутренняя разведки, и вот такие проникновения произошли? Сейчас можно об этом говорить, об этом будут говорить потом, об этом будут разбираться. Ну, у меня на самом деле не так много слов, потому что когда такие, для нашей страны, маленькой страны, 100 человек, это очень много, это не окончательная цифра. И подтверждено официально сейчас армией обороны Израиля то, что в секторе Газа находится очень много захваченных заложников. Это солдаты наши и наши мирные женщины, дети, старики и женщины. Они захвачены палестинскими террористами Хамаса. Что вот это такое? Вы воюете с кем? Вам не устраивает политика Израиля? Зачем убивать мирных жителей? Мне лично вот это непонятно. Когда идут ракетные обстрелы, мы живем с этим очень много лет. Я в Израиле с 90-го года, я пережил очень много эскалаций, когда летят ракеты, когда взрывы, я это слышал, звуки сирены, я их знаю наизусть. И был периоды, когда я даже не вставал с кровати, потому что бум-бум, сирена 35 секунд. Сейчас я вообще не буду говорить о том, почему мы переехали из Израиля в Болгарию. Сейчас вообще не эта тема. Ой, как хорошо, что мы уехали, что сейчас мы здесь живем, сидим в Скалско, и ничего не чувствуем, и просто наблюдаем за новости, какие мы молодцы, что мы уехали из Израиля. Вообще сейчас не об этом речь. Речь идет о том, что когда я смотрю сегодня передачу израильского телевидения в прямом эфире, я вижу свою соседку Машу с разбитой головой, свою, которую я прекрасно знаю, которая живет на параллельной улице. Я беру трубку, поднимаю, звоню своим соседям, говорю: слушай, а что происходит? Говорит: да, вот у Андрея мама, в ее дом прямое попадание, она успела зайти в туалет, закрыла дверь. Дом Андрея мамы находится рядом с домом Маши. Маша разбила голову, осколок стекла. Ребята, это то, что произошло. Вот это близкий круг. Это не друзья, не товарищи, но это те люди, которые мы знаем. Когда, да, где-то там кого-то убили, что-то взорвалось. Ну ладно, там где-то, но когда ты видишь человека, которого ты знаешь много лет, а Машу я знаю, наверное, лет 30, ну это не друзья, мы просто соседи. И я вижу ее лицо, и она правильно говорит. Она говорит правильные вещи. Виновато правительство. Я сейчас не буду говорить, кто виноват. Правительство, Нетаньяху или еще кто-то. Не в этом, ребята, дело. Разбор полетов, он будет потом как-то произведен. Но хочется понимать вообще, что вот это такое. Сегодняшний день, ребят, перечеркнул вообще всю историю, которая была до этого. Вот было, вы знаете, до сегодня и будет после сегодня. Потому что сегодня наше государство, которое я люблю, гражданином которого я являюсь, хоть я сейчас со своей семьей проживаю в Болгарии, мой сын, который отслужил в серьезных боевых войсках, сегодня, где-то сейчас, без связи сидит на базе и заряжает автомат свой и ждет того, что будет дальше, куда его пошлют и какие будут дальнейшие действия. Что сделает после этого государство Израиль и наше правительство, я не могу сказать. Я не военный аналитик, я не имею никакого военного образования, и сейчас кричать там о том, что надо всех убить, разбомбить. Ребята, столько гнева, что он переполняет. Но, в общем-то, моя сейчас задача на данный момент успокоить свою супругу, потому что наши дети нам говорят: папа, все нормально, у нас все хорошо. Когда я звоню в Израиль нескольким людям: ой, все, Дима, отключаемся, звучит сирена. Звук этой сирены мы прекрасно знаем, как она звучит. И уверен, что многие из тех, кто меня смотрит, это все прекрасно знаем. Сейчас искать виноватых, зачем, извините?
Да, правительство виновато, не знаю. Армия, почему не предусмотрели? Почему вот не предсказали? Кто? Почему? Вот очень многие подписчики пишут комментарии. А что, датчики на границе? Сегодня, ребята, шаббат. Нас просто тупо подловили, вы понимаете? Вот реально. Никогда нельзя недооценивать противника. Сегодня организация Хамас, террористическая организация Хамас, переиграла огромную армию обороны Израиля. Переиграла просто. И весь авторитет сегодня израильской армии, он поставлен под сомнение некое. Сейчас идут заседания правительства, а мы сейчас сидим и думаем, что будет завтра, как же будут освобождать-то вот этих заложников, которых очень много, которые находятся в секторе Газа, какие будут действия предприняты. Кто будет это решать? Наша армия и наше правительство. Мы здесь диванные критики. Я диванный аналитик, извините. Я с вами говорю на своем языке. Никогда не учился военному делу, тактике, теории или каким-то стратегиям. И мой сейчас, извините, визг, он никому не нужен. Это просто эмоции. Я просто сейчас говорю о том, что на сейчас почему-то израильское телевидение, оно дает вот такие четные цифры. С утра было 20 погибших, потом 40, потом 50, сейчас 100. Ребята, цифра не окончательна. В больницах находится где-то порядка 1000 человек раненых. Дай Бог терпения, дай Бог здоровья, успехам нашим медикам израильским, которые сейчас работают, не покладая сил, чтобы всех починить. Потому что это хаос. Это просто хаос, который творится. И поймали нас вот на этой штуке. Поймали просто. Террористы нас поймали. Поймали сильное государство, поймали сильнейшую армию в мире. Сильнейшую армию в мире. Мы сейчас это не обсуждаем. Я надеюсь, что все встанет на круги своя. И мне в комментариях разные вещи пишут. Кто виноват, кто прав. Ребят, я не думаю, что здесь виноват Китай. Потому что, вы знаете, удел главного сильного государства защищать себя. И на данный момент Израиль должен защищать израильтян, израильских граждан, отбросив в сторону все потусторонние конфликты. Как любая страна должна защищать граждан своей страны. Именно вот так. Это приоритет сильного государства. Израиль должен защищать евреев и израильтян. Израильтян, друзья, тех людей, которые живут в Израиле, вне зависимости от их вероисповедания и их национальности. Наверное, вы знаете, это такой вечерний выпуск, потому что я могу вам рассказать то, что вы не услышите в своих новостях, потому что вам расскажет Евроньюз, а я не знаю. CNN, не знаю. Ваши новостные каналы Россия, Украина, Канада, США, Финляндия, Швеция и Катманду, не знаю. Я говорю то, на самом деле, что происходит сейчас. Сейчас, что будет происходить и что сейчас будет происходить вечером и ближе к ночи. Естественно, наши вооруженные силы со всей своей мощью начнут, извините, херачить сектор Газа. В секторе Газа, господа, живет около 2 миллионов человек. 2 миллиона нормальных людей, мусульман, нормальных людей. Среди этих 2 миллионов нормальных мусульманских людей, которые не хотят войны. Они не хотят воевать с Израилем. Но там есть группочка вот этой радикальной организации Хамас, исламский джихад, чтобы они были прокляты. Чтобы были прокляты вот эти радикальные вещи, которые диктуют огромному количеству спокойного, мирного населения, в них вкладывают ненависть к другим религиям. Потому что в основном все люди хотят мира. И вот эта горстка за счет остальных людей хочет устроить просто ад. Что делать сейчас израильской армии? Бомбить всю Газу, сравнить ее с лица земли. Ребята, это возможно за 24 часа. Всегда, потому что ракет, танков, самолетов хватает. Но никогда государство Израиль не шло по пути уничтожения мирных граждан. Этого никогда не было в истории. За счет этого мы всегда считались сильной и демократической страной. И надеюсь, и сейчас этого не будет. Хотя вы понимаете, что сейчас говорит
папа того ребенка, который захвачен в Газе, да он готов вообще всех порвать просто. Просто порвать. И ему вообще все без разницы. Жестко. Сегодня очень тяжелый день. Очень тяжелый моральный день. И говорить сейчас про Болгарию, про плюсы, минусы или все, что с этим связано, я не буду. Сейчас мы обсуждаем только проблемы моей страны, моей семьи, моих друзей и моего народа, которые находятся в Израиле. Поймете это вы или нет, это уже ваши проблемы. Я просто довожу до вас реальность ситуации. Больше, чем 100 погибших. Намного больше, чем 100 погибших. Намного. Сколько заложников? Очень много. Точные цифры неизвестны. Как их будут освобождать, господа? Каким образом? Мы это увидим завтра, мы это услышим. Очень хотелось бы, чтобы все были живы. Мирного неба всем, друзья. Я буду вам сообщать о том, что происходит. Будьте здоровы, удачи вам.